Здравствуйте, Водолеи! Сегодняшний таро-прогноз делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующую неделю. Это неделя с 27 апреля по 3 мая. Давайте посмотрим, что же вам готовит этот период, этот отрезок времени. Какие вам карты сегодня выпадут и что интересного у вас, соответственно, произойдет. Я напоминаю вам, что вы можете подписаться на мой YouTube канал. Также можете оставить лайк или сообщение под этим видео, за что я буду весьма признательна. Так я буду знать, что я не зря записала это видео, что оно перекликается с вашей жизнью, с вашей историей, что оно резонирует с тем, что происходит непосредственно у вас. Расклад общий, но надеюсь, что большинству из вас он подойдет и будет действительно иметь какой-то отклик в ваших сердцах, да, тех, кто смотрит сейчас этот расклад. Итак, давайте посмотрим, Водолеи, что же вас ожидает в период с 27 апреля по 3 мая. Понедельник. Вторник. Среда. Четверг. Пятница. Суббота. Воскресенье. Первая карта, которая у вас есть, это тройка кубков. Карта тройка — это всегда несколько людей. Это возможность с кем-то вот совместно что-то обсуждать, делиться успехами или планами, возможность что-то отмечать, да, радостные какие-то события. По тройке кубков они поднимают здесь кубок. То есть это вот как возможность вот этого треугольника. Я не буду думать о любовном треугольнике, хотя такая ситуация тоже может иметь место здесь быть, потому что дальше и повешенный идет, и тройка мечей, которые могут говорить в общих раскладах о таком тоже состоянии. Но это не расклад на отношения, это недельный расклад. Давайте мы основные энергии здесь посмотрим. То есть по тройке кубков в целом, если мы говорим, ну вот знаете, не об отношениях прицельно, а в целом, да, ситуации, то здесь вот какие-то успешные дела могут быть. Возможно, здесь какая-то как возможный шанс получить поддержку от друзей или порадоваться совместно каким-то успехом тоже. Тройка кубков. Что-то совместное такое обсудить. Да, проговорить какие-то вещи, может быть, совместные планы или как достичь этих планов совместно, там, с помощью или без помощи этих людей. Ну, давайте посмотрим дальше, что еще здесь будет с этой тройкой кубков у вас на понедельник. Водолеи, какая карта у вас еще выпадет? Есть пятерка пентаклей. И здесь вот переживание. Может быть, переживание, что вы как будто бы будете лишним в этой ситуации, или что вы как будто бы можете не добиться успеха такого, как окружающие, или что вы можете столкнуться с какими-то неприятностями вот в этом вот союзе или в этой вот тройке, да, этих отношениях, что в чем-то может не повести, и у вас нет уверенности, что вас поддержат или вам помогут. Могут быть какие-то переживания из-за денег, соответственно, потому что все-таки это пятерка пентаклей. Дальше идет тройка мечей, карта разбитого сердца, волнения, тревоги, какие-то переживания, потому что либо с кем-то конфликтуете, и вас это больно задевает, ранит, либо здесь какие-то неприятности происходят, и они действительно на вас вот таким вот образом отражаются. Ну, давайте посмотрим, почему тройка мечей у вас выпала у Водолеев на вторник. Карта девятка жезлов тут же, которая у вас есть в пятницу. Девятка жезлов, она здесь называется strength, сила, да, то есть карта возможности проявлять свою силу, напористость, настойчивость, несмотря на то, что вам тяжело, что-то разбивает вам сердце, но вы упрямо идете к своей цели, стараясь сохранять спокойствие. Эта карта еще называется раненого воина. Вот на этой, наверное, колоде лучше это видно. Да? То есть это такой вот уже, может быть, уставший, раненый воин, который, тем не менее, не складывает своего оружия, продолжает сражаться, идти вперед, потому что видит определенную цель, какую-то задачу
задачу, которую нужно выполнить, и он готов защищать свои идеалы, то, что для него важно, или готов защищать там свою семью или своих близких, там, своих друзей, неважно, свою работу, для того, чтобы прийти к успеху, который себе наметил, который себе построил. Если мы говорим про отношения, то здесь, правда, может быть ситуация, где вы как будто бы стараетесь дистанцировать себя от какой-то ситуации с любовным треугольником, да, как будто бы я не хочу в это вторгаться, да, в эту систему входить. Карта Верховная Жрица, карта тайн или секретов, каких-то тайных договоренностей или каких-то здесь закулисных игр, которые могут происходить без вашего ведома, либо вы как-то в этом участвуете. Но в целом это карта вот этой вот секретности. Да? А также Верховная Жрица — это еще и карта, в принципе, интуиции и вашего желания прислушиваться к своей интуиции, к своему внутреннему голосу, своему внутреннему ощущению перед принятием каких-то важных решений. То есть вы стараетесь действовать интуитивно, ну и исходя из, соответственно, своих знаний, своего опыта, то есть принимать какие-то мудрые, разумные решения в среду. Давайте посмотрим, что здесь у вас еще будет по этой Верховной Жрице. Тут же у вас опять тройка кубков. То есть опять мы возвращаемся к вот этой тройке, где есть как будто бы три стороны, как минимум, которые что-то обсуждают, может быть, в тайне от вас, может быть, вы с ними что-то обсуждаете, как такая коалиция совместная, и вы вместе что-то решаете и пытаетесь это, может быть, не особенно распространять или, как это сказать, афишировать, да, не особо афишировать, как будто что-то держать вот как в тайне до поры до времени. Может быть, вы не хотите делиться здесь какими-то своими успехами тоже, потому что тройка кубков — это карта успеха. Нежелание рассказывать о успехе, который у вас есть до поры до времени. Пока считаете, что на это не стоит это делать. Дальше идет карта повешенной. Карта повешенной выпала у вас на четверг, и она показывает ваш шанс посмотреть на вещи под другим углом, как будто бы другим взглядом, совсем в другом ракурсе. Но и также карта повешенная, она еще и о паузе, о тупике, в котором вы можете находиться, как будто бы что-то тормозит ваше продвижение или какое-то развитие в определенных вопросах. То есть вы вот как будто останавливаетесь в состоянии такой стагнации, находитесь по карте повешенной. Карта повешенной может быть и кармическим уроком, который у вас здесь дается в этот день. То есть это ситуация, которая даст вам определенный урок. Да, чему-то вас научит, может быть, даст определенный опыт. Давайте посмотрим по карте повешенной, что здесь имеется в виду у вас в четверг, почему карта повешенной, десятка мечей, желание выйти из какой-то непростой для вас ситуации. И вы смотрите по-другому на возможность что-то завершить. Вот как будто бы, да, какую-то бедственную ситуацию завершить, прекратить, потому что вы в состоянии вот этого находитесь, дискомфортного состояния какое-то время. И дальше идет девятка жезлов. Опять-таки ваша настойчивость и напористость в том, что для вас важно, что вы хотите сделать. Может быть, какую-то работу начатую довести до конца, которая никак не решалась, да, не получалось ее там доделать. И вы все-таки думаете, нет, все-таки я в конце недели, вот в пятницу я все равно не буду переносить на другую неделю эту работу, я ее сделаю в пятницу, доделаю. То есть вы что-то хотите довести до логического завершения. Возможно, здесь речь идет о том, что вы хотите за это какую-то прибыль получить, да, какой-то финансовый успех получить. Возможно, вы просто защищаете здесь свои идеалы, свои цели, свои планы. Давайте посмотрим еще, что здесь есть по девятке жезлов у вас. И тут же карта пятерка мечей. Опять как боязнь проиграть, поэтому желание сражаться и вести начатое до конца. То есть вы боитесь столкнуться с позором или потерпеть неудачу, боитесь показаться трусом, поэтому стараетесь дальше. Вот как бы вам ни было тяжело, стараетесь здесь справиться с тем, что вам здесь выпадает на вашу долю на этой неделе. Карта принца пентаклей, карта земного знака показывает, да, возможное общение с земным знаком зодиака в субботу, то есть это девы, тельцы или козероги. Но также и по принцу пентаклей могут быть какие-то ожидаемые, запланированные события или действия. То есть здесь мало спонтанности, мало импульсивности, здесь все какое-то продуманное, размеренное, методичное, где вы вот спокойно идете и делаете какие-то вещи, которые
которое вы себе решили сделать в этот день. И вы верите в то, что у вас получится, вы сможете, вы справитесь, да, с тем, что вы здесь в этот день, соответственно, выполняете. Могут быть какие-то поездки, связанные с таким человеком земного знака зодиака, либо по принцу Пентаклей. Но в целом ситуация, где вы куда-то можете ехать и вас там ждут, потому что это запланировано. Так должно было бы быть. Давайте посмотрим еще на субботу, что есть у водолеев. Есть карта башня. И у вас какие-то, да, такие карты сомнительные на этой неделе. Но вот карта башня, она о том, что вот что-то может вы запланировали, а может пойти что-то не совсем по вашему плану. И для вас это будет неожиданностью. Нужно к этому быть готовыми. И по королю кубков на воскресенье, которая является, в принципе, это очень хорошие карты, потому что это карта эмоциональная, такая открытая, это карта готовности по королю кубков чувствовать настроение других людей, как-то уметь сопереживать им, проявлять любезность, внимание, такое хорошее воображение здесь может быть по этой карте. У кого-то влюбленность, да, и общение с близким человеком, любимым человеком. Но здесь же с 4 мечей период успокоения, то есть спокойнее как-то вы здесь проводите этот день, чем это было на всей неделе, допустим. Может быть, сможете сделать паузу, заняться чем-то, что вам нравится, что вы любите. Не знаю, просто посидеть дома, посмотреть какой-то свой любимый фильм, да, потому что король кубков, то, что вам нравится, но при этом сделать паузу. И в этой паузе, в этой тишине разобраться в своих чувствах, в своих ощущениях по 4 мечей. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака, для водолеев мы завершаем. Я всем желаю всего самого наилучшего. Берегите себя, берегите своих близких и до скорого!